одну запятую. Стук ставни... Господи, я поняла. Стук ставни и завывание ветра в трубе заставили побледнеть женщин и детей. Стук и завывание заставили. Стук, завывание, первое однородное. Соединены и, запятая не нужна. Дальше. Женщин и детей, вторые однородные. Есть союз и, запятая не нужна. Все, не берем. Он смотрел на освещенную луной сад и крышу и вдыхал живительный воздух. Я думаю, он смотрел на освещенные луной сад и крышу и вдыхал воздух. Ну все, получается, он смотрел и вдыхал. Это первая пара однородных сказуемых. Дальше у нас идет другая пара. Освещенные луной что? Сад и крышу. Все, получается однородные между собой неоднородные. Не берем. По вечерам мы гуляли либо по берегу залива, либо по липовой аллее. Либо по берегу, либо по аллее. Однородные, соединены, повторяющимся либо-либо. Все, цифру 3 в ответ взяла. Небо стало заволакиваться не то тучами, не то туманом. Не то, аналогичная ситуация. Повторяющаяся не то, запятую поставили. Цифру 4 в ответ взяла. Стоят на деревенской улице избы красавицы, и друг с другом соперничают они в изяществе и богатстве наряда. Избы стоят, первая грамматическая основа, они соперничают, вторая грамматическая основа. Ничего общего абсолютно. Это ССП самое обычное, поэтому ответ 3, 4,